Ты вот, ты хороший человек, и я тебя люблю. Ты вот, бро, а теперь приготовься. This is reaction time. И я ваш пытливый друг Бяко 19. Ну, должно же это хоть время от времени быть весело. Invent Animate с треком False Meridian попал к нам на канал только благодаря моему бусти-бро Alex Black Cat. Не забудьте поблагодарить Алекса в комментариях за то, что работа попала к нам на канал. И да, Invent Animate — это группа, с которой я достаточно хорошо знаком, но не слишком хорошо. И большинство из треков из их репертуара мне не знакомы, что хорошо, потому что у нас будет в будущем возможность сделать реактики. В целом, группа в 2021 году уже вступила в ряды участников под лейблом UNFD. И участники группы, то есть мемберы, музыканты в группе из совершенно разных краев мира, в основном близ Америки, Техас, Колорадо и даже из Швеции есть ребята. С 2014 года они достаточно такую увесистую известность приобрели и, в принципе, привлекли большое внимание к себе своими релизами, и с тех пор до 2018, если я не ошибаюсь, постоянно набирали новых участников в группу. И один из участников буквально недавно, пару лет назад, покинул группу и ушел в Fit for a King. Если я не ошибаюсь, драмер, да, барабанщик. Но могу ошибаться. В любом случае, этот участник сказал, что будет принимать участие в написании треков и, возможно, на записях в студии, однако это единственное, что он будет делать для Invent Animate. Короче, ребята с долгой историей, которые недавно начали прям очень большое внимание к себе привлекать, с качественной музыкой, которые, я надеюсь, сейчас нас удивят. Без лишних слов более, погнали! Обалдеть! Вы не против? Я перемотаю назад, если вы не обратили на это внимание или у вас недостаточно громкости, чтобы это услышать. Советую включить на полную и обратить внимание на то, как расходятся дорожки мелодии и создают вот эту психоделическую атмосферу, и как это потом все продолжается с подключением гитарки. Это было ауч. Этого было достаточно. Блин, охрененный риф был. Я испортил вокал, риф был очень охрененный. Вот этот переход, мелодия вот этой гитарки. Я подмечал это уже у другой группы и хочу обратить внимание у Invent Animate именно в этом треке, по крайней мере. Обычно, когда сразу со скрима залетают ребята, я понимаю, что это привычно для жанра, это стандарт, это то, чего ты должен придерживаться, но обычно у многих не получается залететь со скримом в трек с самого начала так, чтобы не было вот этого ощущения типа, блин, это такая же шаблонщина, которую я 1000 раз слышал, да? Здесь все очень вкусно и красиво и привлекает твое внимание и заставляет углубиться в настроение и мелодию трека в целом и не вызывает вот этой клишейности, что надо было подметить, потому что это реально достойно похвал. Не каждый так может.
неожиданно мягкий вокал, да? Мелодичный такой. Блин! Это, во-первых, было достаточно высоко для того, чтобы слушатель охренел. Во-вторых, на таких высоких нотах держать такую технику скрима, которая как бы подразумевает достаточно напряжения на голосовые связки и, в принципе, достаточно... давайте скажем, напряжение в целом, да. Я не музыкально образованный человек, и у меня не хватает знаний для того, чтобы достаточно грамотно выражаться, но, надеюсь, общую картину рисовать для вас получается так, чтобы была понятна мысль. И, надеюсь, я не слишком сильно лажаю, потому что, да, я в некоторых моментах могу ошибаться. Не доверяйте мне с музыкальной точки зрения. В этом я не профессионал, хотя у меня есть определенные познания. И, я на 100% уверен, что вот именно на этой технике скрима, экстрим-вокала, на таких высоких нотах, вот так вот плотненько держаться и перескакивать так резко, это было очень-очень грамотно. И как минимум в меру сложно, хотя я даже не представляю, как он это сделал. Это было прям очень круто. Инструменталка просто гипнотизирующая. Я охреневаю от того, как они писали этот трек. Вы чувствуете вообще, понимаете, осознаете, насколько гармонично написаны мелодии для инструментала и вокала, как они перетекают один в другой и дополняют друг друга. Они вообще не отдельно звучат, это как один организм, да, они вот прям в максимальном симбиозе, что, опять же, очень редко, особенно для групп в таком формате выступающих. Это Progressive Metalcore, если я не ошибаюсь, хотя, опять же, можете забить на определение, которыми я бросаюсь, я могу ошибаться. И несмотря на то, что, как бы, жанр устроен так, что можно было бы сделать что-нибудь простенькое, ребята максимально заморочились над треком. И, тут все до сих пор настолько идеально, что нету ни одного момента, который ты вот мог бы позволить себе подумать, что, это тут в меру жанра и стандартов впихнуто, потому что должно было быть где-то, да? Нет! Тут все там, где оно должно было быть. Это охрененно. Надеюсь, я не слишком эмоционален сейчас. У меня просто состояние такое. Не хочу, чтобы казалось, что я переигрываю или пытаюсь наигранно как-то вести себя. Это все то, что у меня внутри сейчас. У меня слишком много чего происходит на данный момент, и слишком интенсивно протекает все в процессе дня, поэтому я немножко в таком истеричном состоянии. Но трек охрененный. Объективно. После каждой строчки хочется нажать на паузу и сказать: вы обратили внимание на это, а на это, а на это. Это клавиши так звучали? На заднике прям. Мне сначала показалось, что это струнные типа скрипки, но вроде нет, это какие-то затюненные клавиши, которые звучат как что-то исполнено на каком-то духовом.
Ну, синт, короче. Очень круто. Дополнял атмосферу. Ладно, я слишком много нажимал на паузы, по-моему. Охрененный брейк. Блин, я опять забыл, что мне надо дышать в процессе. Обалдеть. Захватывающий дух тречок, безусловно. Блин, у меня мурашки пошли. Не то, что по всему телу. Наизнанку по всему телу. Не знаю, как объяснить такое ощущение. Ну, обычно они же на коже выскакивают, да? А сейчас такое ощущение, как будто они впуклостями были. И давили на мышцы, да, то есть вот и щекотили одновременно. Короче, я покрылся мурашками изнутри. Но подкожно, скажем так. Ладно, не суть. Столько всего было, что я хотел сказать, я просто не хотел тыкать на паузу постоянно. Во-первых, гармоничность тут присутствовала абсолютно во всем, даже в кадрах клипа. Несмотря на простоту и вот этот минимализм, они эмоционально так классно дополняли каждый отдельный фрагмент трека и настолько гармонично перетекали один в другой, опять же, с этими переходами и всем, что просто, блин, ну невозможно не похвалить. Это вот прям максимально грамотная работа, над которой видно, что заморочились пипец как. Сделали, потому что хотели сделать круто, а не сделали, потому что хотели, чтобы было круто. Понимаете разницу, да? То есть не просто хотели хайпануть, а хотели вот реально выпустить что-нибудь классное, чтобы сами слушали и охреневали. И, блин, по треку с музыкальной точки зрения все было прям реально на высшем уровне. На мой взгляд, субъективно, это гениальная работа. Объективно оценивая, я думаю, что многие согласятся, что среди жанра это топчик. Это типа класс, мое почтение, преклоняюсь перед вами, ребята, за то, насколько вы охрененные. И, блин, вокалист! В некоторых местах, во-первых, группа в целом, да, то есть и инструментально в том числе, а во-вторых, вокалист в частности, звучал очень сильно напоминая Eminence. Не могу не подметить, чтобы оставаться честным, но, опять же, типа, блин, даже если ребята какое-то вдохновение от них взяли, что вряд ли, потому что группа, во-первых, старее, я не знаю, насколько свежий вокалист у них, но он тоже должен быть там достаточно для того, чтобы не вести вот это сравнение. Хотя, опять же, если группа вдохновилась другой группой, которая имеет всемирное признание рок-комьюнити, как минимум,
в этом нет ничего плохого, да, и тут не было позаимствований, тут было видно, что как минимум, отдает какими-то нотками, либо что ребята просто, опять же, были вдохновлены. И что самое общее у них с Eminence для меня лично, что вокалист рискует вот так вот продолжая встать в одну строчку с Энди, вокалистом Eminence, кто в числе 10 моих самых любимых скримеров и, в принципе, вокалистов, которые используют экстрим-вокал. Это было прям нечто. Это было очень красиво. Больше нечего добавить. Я в текст. That was a little bit complicated. Короче, я не скажу, что прям уверен в однозначности текста, хотя, опять же, придерживание жанра тут присутствует, опять же, поиски самого себя, попытки понять, кто я такой, попытки идентифицировать себя в этом мире, И еще тут присутствует какая-то темная сторона, такое ощущение, как будто что-то демоническое, что-то мистическое было запихнуто тут, типа Amber Moon — это янтарная луна, и я думаю, это как-то связано с перевоплощением, да. Knowing my face in ever bloom, узнавая, то есть зная мое лицо всегда цветет, да, как-то так. Don't feel the same in disarray, can you find myself in me? Можешь ли ты найти меня во мне же? И последнее, то, чем заканчивается: Night quiet with only one to witness the agony. Night's quiet, nothing is permanent. So what face do I choose today? Ночи тихие, да, бесшумные ночи, только с одним единственным переживающим боль, да, ночи тихие, ничто не вечно. Ну и какое лицо я выберу сегодня? Это еще одно, как бы, подчеркивание того, что здесь идет речь про какую-то мистическую перевоплощаемость личности, которую артист, возможно, не может объяснить для самого себя, и поэтому считает это чем-то религиозным, может, просто необъяснимым, и придает этому больше яркости в тексте. Блин, красиво, пипец. И да, опять же, хочу похвалить за придерживание стандартам по всем аспектам, будь то с точки зрения инструментала, с музыкальной точки зрения, будь то с точки зрения того, как должен был звучать вокал и какие фишки должны были использованы быть в треке, да, вокальные. Все было соблюдено, и даже в тексте смысл, как бы, опять же, привычный для жанра, но при всем при этом ребята умудрились быть оригинальными и показать охрененный уровень по всем тем же аспектам. Это было охренительно! Алекс Black Cat. Офигенный у тебя вкус. Спасибо тебе огромное за то, что ребята наконец попали к нам на канал. Спасибо тебе за пополнение моего плейлиста. Не забудьте поблагодарить моего Бусти Бро в комментариях за то, что работа попала к нам на канал, если вы этого еще не сделали. И да, если вам понравилась моя реакция, не забудьте поставить лайкосик этому видосику. Затыкайте там его до смерти, отметьте кнопку подписки как следует, чтобы ей мало не показалось, и пните колокольчик, он это тоже заслужил. Если у меня получилось поднять вам настроение, вы захотите поднять мне его в ответ, угостив меня чем-нибудь, ссылочки на Donation Alerts и Boosty для того, чтобы это сделать, в описании данного ролика. Всем заранее огромное спасибо. И всем спасибо за просмотр. Увидимся снова в следующем арти-ролике.